Денис, спасибо вам большое, что вы приехали сегодня к нам и сделали этот замечательный воркшоп на тему украинской кухни. Приезжайте еще раз, мы будем очень рады вам. Мы хотели бы задать вам парочку вопросов по поводу вашей книги. Как вы решились написать эту книгу и как протекал сам процесс написания? Спасибо вам большое за приглашение, очень приятно было. Ну, как возникла в принципе идея написания книги? Была в начале первая акция в 2014 году, когда начали все события, мы начали помогать беженцам, гражданским, и потом уже переключились на детей. Первая акция у нас была No War Make Борщ. Мы как бы в центре города поставили кастрюлю, смотрели борщ и приглашали прохожих попробовать борщ и как бы собирали какие-то пожертвования. Потом у нас было культурное мероприятие, выставка. Выставка посвященная годовщине событий на Майдане, чешского фоторепортера. Ну и потом возникла идея сделать что-нибудь, следующую какую-нибудь акцию. Опыт написания книг кулинарных у меня уже был на тот момент. Это вторая книга. И возникла идея сделать такой социальный проект. С одной стороны, а, показать Украину, украинскую кухню для немцев, потому что, к сожалению, Украина не представлена в полном объеме, со всем колоритом, вот. И начался, начался процесс. Книга делалась очень быстро, довольно таки быстро все это произошло. Я дал клич через Facebook, через интернет. Отозвались известные повара из телевидения в Украине. Они были на проекте "Пекельная кухня" это знаменитый суши, пекельный сушеф Владимир Ярославский, вот, Георгий Хучуа, Анна Сергиенко и очень много как бы, волонтеров тоже принимали участие в создании этой книги. То есть это такой проект общий. 30% от продажи этой книги мы отправляем на нашу инициативу СС Украины, мы делаем целевую адресную помощь конкретным детям, конкретным семьям, которые к нам обращаются. То есть вот у нас была одна девочка, мы по мере своей возможности помогали ей, сделали пересадку костного мозга, большую часть денег собрали в Украине, но чем-то чем -то мы тоже внесли какую-то свою лепту. Вот сейчас у нас один мальчик из Сумской области, он проходит лечение не в Германии, он проходит лечение в Турции вот э, и еще один э, ребенок они из донецкой области вот э, тоже у него проблема со здоровьем вот конкретно мы вот этим вот детям помогаем все ну мы особо как бы не ищем э, нас как-то находят обращаются потому что как правило сумма огромная то есть там надо пересадка костного мозга там 200 тысяч 300 тысяч да и э, особо как бы искать кого-то, мы этим не занимаемся. Те, кто к нам обращаются, вот мы ими пытаемся помочь, потому что те крохи, которые мы собираем, это, этого недостаточно. Спасибо. Как Вы считаете, какого резонанса добилась э, Ваша вторая книга «Украина кохт» э, среди украинской диаспоры в Германии? Был, был ли это успех, можно так спросить? Это был фантастический успех в основном движок распространения, то есть книга распространяется только через интернет, только через Facebook. Все мои какие-то обращения к немецким серьезным большим таким издательствам, они не увенчались особым успехом, потому что все гонятся за брендами и трендом. Да? То есть, когда есть созданный бренд, тренд, там суши итальянской кухни и так далее, оно или испанская кухня кухня Средиземноморья, оно уже все раскручено, разработано, поэтому это проще как бы и быстрее это все происходит, то есть тут э, проблема у нас в том, что нам надо вначале создать бренд, вот потом сделать этот бренд в тренд и потом как бы пойдет и огромная конечно благодарность украинской диаспоре потому что это движок как правило это покупают люди эту книгу на подарок немцам вот. и таким образом помогают, как пчелки, волонтеры помогают расширять украинскую кухню. То есть в основном, в основном это как бы вот наша диаспора, которая помогает продвигать украинскую культуру. Спасибо. Видите ли вы украинскую кухню признанной в мировых масштабах? Однозначно, да. И это будут однозначно вареники. То есть у нас вот был опыт в сентябре этого года в Аугсбурге. Мы приняли участие на стритфуд фестивале. То есть я это попытался как-то поставить более-менее, ну, на с профессиональной поварской точки зрения сделать что-нибудь такое вот стрит-фуд на хорошем, у, высоком э, уровне. И у нас был абсолютный топ-селлер. То есть там были немецкая кухня, была там бразильская, вьетнамская, итальянская, сирийская и наши вареники. Вот. И потом, когда мы уже сделали какие-то эти почеты-прикидки, э, наши вареники были топ-селлером. И в основном это были немцы, которые читали «Тайкташин мит картофель фюлинг шпект и заурам» и становились в очередь. То есть, как бы, я думаю, что обязательно мне очень бы хотелось, чтобы где-то в Аугсбурге это уже не прошу прощения не в Аугсбурге, а в Германии это уже началось, да, то есть вот этот вот момент до сегодняшнего момента все попытки создать украинский ресторан это были вот кто-то умеет варить борщ и он как бы гостеприимный и он думает, что он справится с открытием там ресторана, да, вот ресторан наверное с экономической точки зрения будет не совсем интересно, потому что нужно продавать настроение, а чтобы чтобы продавать настроение, нужно вначале людям, ну, как бы, показать это настроение, да, то есть, если, когда у нас будет большое количество туристов в Украине, допустим, из Германии, тогда и будут э, рестораны украинские, а начинать надо с маленького, я думаю, со стритфуда. Спасибо вам большое, Денис, мы желаем вам огромных успехов э, на кухне и э, также в мировой культуре еды украинской. Спасибо вам большое. До новых встреч.